Всем привет, доброе утро. Короче, смотрите, сейчас весна, после весны всегда обязательно надо машину посмотреть по ходовке в первую очередь. Вот, я уже заезжал к своим ребятам неделю назад, сейчас опять еду, исключительно из-за своей назойливости. Несмотря на то, что все-таки у меня Нива старая машина, но не люблю я какие-то либо посторонние звуки, шумы и так далее. А в моей Ниве они присутствуют, появились, по крайней мере, где-то недели 4. Нива, она шумная машина, она не тихая. То есть надо различать шум двигателя, раздатки, вибрации минимальные, если... То есть это все нормально. Но в этой катафонии звуков у меня появился такой определенный звук. Так, первая мысль была ступичный подшипник, левый. Вот, хотя я ее менял, 5000 проехал. Правый тоже я менял года 2 назад. Вот, правый у меня встал как положено, а вот левый что-то мозга, такое ощущение. Неделю назад заехал, подтянули, вроде сказали, все нормально, иди, Марат, восвояйся, не переживай, катайся с Богом. Но вроде как уменьшился, но не уменьшился. То есть мысли, что это может быть передний редуктор, может быть подшипники, раздатки, такое тоже возникает. Это я не исключаю, но все-таки я больше склоняюсь именно на ступицу, то есть подшипник левой ступицы. Я так думаю. Почему? Во-первых, это связано, звук появляется, увеличивается в зависимости от скорости вращения колес. Это первое. То есть тут понятно, что где-то что-то крутится. Или с ходовкой, или с трансмиссией это связано. Второе, не связано с тормозами. Третье, не связано нейтрал, передача, или даже я на скорости даже раздатку нейтрал ставил. Никак это не связано. Вот. Ну и четвертое, по сам этот звук, он такой, как вам сказать, такой монотонный, приглушенный. Такое ощущение, что вот что-то прям задевает, крутится, то есть скорость увеличится, она увеличивается, вот этот звук, уменьшается, она уменьшается. Ну, короче, вот сейчас я еду к ребятам, посмотрим, вот, ну и по ходовке еще раз взглянем, а потом дальше, как говорится, расскажу. У нас Рамадан начался, для мусульман это такой праздник, вот, мы держим ураза, я не держу, конечно, и по состоянию здоровья, к сожалению, не могу, жена у меня вот держит. Блинчики вот такие, со сгущенком. Ребятам, они у меня любят это. Короче, надо угощать в этот момент близких, друзей, да вообще всех хороших людей, которые тебя окружают. А Сергей с Юром, они для меня очень близкие люди, несмотря на то, что редко видимся. И приезжаю я в основном к ним, когда мне это нужно только. Ну и всегда на звонке, вот. Поэтому обязательно, даже если я поеду в холостую, я не поеду в холостую, я по крайней мере, вот увижу их, и вот эти блинчики вместе мы с ними поедим, пообщаемся. Вот. А это в наше время главнее, чем всякое железо. Железо тоже имеет значение, но человеческие отношения, они, я считаю, всегда были, есть и будут. Так что вот так, ребята. Вот у меня, я еду, вот скорость вот такая, да. Обычный человек, который сядет на Ниву, он ничего не поймет и скажет, да никаких шумов, ничего нет. Но я его чувствую, он прям микроскопический, вот, потому что я на этой машине уже 15 лет езжу, вот, и я любой сверчок, любой звук нехороший, который может появляться или появляется, я его сразу чувствую, вот, это вот в чем прелесть машин, на которых мы долго ездим, что мы врастаем в эту машину всей душой и телом, сознанием, вот, и, ну, конечно, надо иметь еще слух определенный. Тем более для Нивы, потому что здесь, я говорю же еще раз, здесь разнообразие шумов и звуков, и вы должны понять, какой из них патологический звук, шум, а который нормальный. Вот. Я думаю, что через микрофон много чего вам даже передается, но вот этот шум, о котором я говорю, гул, не шум, гул такой, монотонный гул, его сейчас нету, он появляется иногда, ну, его слышно иногда, вот. Он через камеру, конечно, вам не передастся. Ну, короче, вот еду, ребят. Сделали, вот это другая история, все, подшипники, короче, поменяли, 2 подшипника, 2 сальника. 2 подшипника, 2 сальника. Это вот подшипник, тоже вот так. Ну, заодно еще там поменяли сайлент-блок рулевых тяг. Слева, там уже вода была, то есть вовремя, грубо говоря, заодно заметили. Поставить нерегулируемые с подшипниками Ивеко, это тоже хороший вариант, но там цена вопроса без работы 12 тысяч. Вот, Ивеко подшипники хорошие, они, в принципе, ходят долго, очень долго. Я специально у ребят спрашивал, они, да, мы, говорит, за все время только 1-2 раза только их меняли. И то из-за того, что человек просто по воде ездил постоянно. Так что вот такая история. Вот, и еще надо будет на следующей неделе, наверное, ну, поезжу какое-то время отрегулировать на всякий случай. А почему у меня так за 5000 подшипники вышли из строя? Да хрен его знает, может быть, вовремя не отрегулировал, хотя регулировали в декабре, ну не знаю, ребят. Кстати, да, у меня цепление стоит Валио, помните, просили узнать, у меня цепление мягче, чем у Urban.
Там, наверное, тоже валю стоит, а здесь валю. Все, я приехал домой. День у меня был такой насыщенный, тяжелый, но интересный. У нас сегодня и конференция была, из Москвы приезжали товарищи. И работа, и машина. Ну, все в один день, вот время уже 10-й час, я только приехал домой. Вот, Нива, все окей, никаких посторонних паразитных шумов нет. Мораль этой басни такова, и все-таки главную мысль я хотел вам сказать. Значит, Нива это шумный автомобиль, но среди этого шума вы должны понимать, где паразитный шум, где нехороший шум, где шум, который он должен быть, где нормальные вибрации относительно должны быть, где эти вибрации такие не должны быть. Вот из всего этого вы должны понимать. Чтобы вот в 2-3 словах вам рассказать, чтобы как бы не вдаваясь в детали из своего опыта, я скажу так. Смотрите, если у вас, допустим, стук или шум идет или увеличивается с увеличением оборота колес, то есть это как минимум у вас или ступицы, ступичные подшипники могут быть. Если это не связано с тормозами, то тормозные колодки, барабаны смотрим. Если это не связано с тормозами, то значит тормоза мы исключаем. Вот ступичные подшипники, на что я в первую очередь обратил внимание. Если у вас шум, то есть он обычно на небольших скоростях, это все хорошо слышно, на скоростях 80 и более уже его не слышно. То есть общий шум он все это перекрывает, если не сильно шумит, как это у меня и было. Если наоборот, скорость, шум появляется, вот этот стук, шум появляется именно вот на скоростях больше 80, и он прям появляется, то это может быть или задний мост, или передний мост, вот, ну, может быть раздатка. Вот. Если, ну, раздатка может быть, если у вас параллельно шумом появляются вибрации. Причем вибрации на небольших скоростях, на нулевых скоростях. То есть вот как у меня или промвал, или бублик. Ну, бублик это понятно, если вы накатом едете, даже на нейтрале, и у вас идет вибрация, это как минимум бублик. Ну или раздатка. Раздатка, тоже у меня было видео, я вам показывал. Промвал, то есть, я извиняюсь, промвал, но с раздаткой не связаны. Там могут, вот у меня у подписчика одного, Раиль его зовут, новый Нива Travel, там на пробеге 30 по гарантии поменяли подшипник, раздатник, вот. Тоже у него вибрация была, причем он ездил 1-2 раза, через там месяц-полтора, по-моему, он только еще раз, второй раз приехал, и уже в итоге они поменяли, а первый раз они ему отказали в гарантии. То есть вот такие вещи вы должны различать. Если у вас стук, шум, грубо говоря, когда вы проезжаете какие-то препятствия на небольшой скорости, то это значит подвеска надо смотреть. Амортизаторы, рулевые тяги, сайлентблоки, амортизатор, сайлентблоки реактивных тяг. Если причем машина у вас плывет вот на поворотах и при этом стук, то как минимум сайлентблоки реактивных тяг. Вот. В принципе, ничего такого сложного, но вы должны это понимать. И хорошо, если вы это понимаете, вот когда только-только начинается, а не когда уже прям вообще все слышно. Вот. Тогда вы избежите неприятных ситуаций. Да, еще обязательно шаровые, ребята. Тоже шаровые обычно они как стучат. Когда вы едете, и, то есть когда препятствие проезжаете, такой определенный стук. То есть иногда пропадает, иногда не пропадает. Именно при проезде каких-то препятствий. С увеличением скорости оно как бы не влияет. Вот. У меня тоже такое было. Вот. Но шаровый здесь как бы машина у вас, в отличие от классики, она не встанет, если у вас шаровый даже умирает. В принципе, редкий и очень редкий случай. Поэтому быть владельцем Нивы надо именно вот понимать, иметь слух и разбираться. Тогда ну, вы вовремя это все увидите, услышите. Вот, потому что ну, машина такая сложная, она это полный привод, здесь полно рычагов, полно подшипников, здесь очень много всяких подвижных соединений, и вы должны это все понимать. Слушать свой автомобиль, знать его, чувствовать. Вот, если ему нехорошо, ну и любить, как бы относиться. Самое главное не жопиться, ребят, самое главное не жопиться. Если вы не будете жопиться, вовремя делать все как положено, по регламенту, то ваш автомобиль будет служить верой и правдой, никогда вас не подведет. Ну вот мой автомобиль в пример. Слава богу, за 15 лет он меня никогда не подводил, не оставлял на улице. Ну и от владельца, конечно, много зависит. Вот. Ну все, ребята, всем пока, всем добра, всем здоровья, пока.